Краткий обзор поршня двигателя 5.5 М157980 для автомобилей Mercedes-Benz. Поршень применим к маркам автомобилей, указанным на экране. Поршень предоставляется в комплектности: поршень, поршневой палец, стопорные кольца и поршневые кольца. Стандартный размер STD. Диаметр цилиндра поршня 98 мм, диаметр поршневого пальца 24 мм. Информацию о кольцах вы можете увидеть на экране. Поршень имеет упрочняющее покрытие канавки верхнего компрессионного кольца и чашки поршня.